Ну, что ж, дамы и господа, немного о холтере, который мне установили. Вот. Если вас нет в Телеграме, обязательно туда лучше подписаться, конечно, но выглядит все это вот так. И еще вот такая вот отвратительная штука. К сожалению, с клиникой мне так и не удалось договориться на нормальное время. И, ну, это отвратительный показатель того, что клинике, в принципе, насрать на, не знаю, на человека, на его здоровье, потому что говоришь, что ты, ну, не можешь утром приходить, блядь, ты спать хочешь, как бы, да, спишь утром и тому подобное. Но нет, и из-за того, что вот этих вот холтеров ограниченное количество, как бы, они не могут сдвигать, у них с 7 утра до 8 ставят вот эту вот хренотень. Вот, и такая вот проблема, что с 7 до 8 я сплю всегда, блядь. И для того, чтобы мне проснуться в такое время, мне нужно не спать. И я пытался перенести время, говорил им, так сказать, пытался вразумить, что моя аргументация вполне логична. Здесь даже дело не в том, не буду я спать или буду, неважно, а в том, что если ты не спишь, у тебя организм сбоит и не так работает. Это же очевидно. Ты, блядь, сутки, если не спал, да, приходишь, вот тебе вот эту херню вешают, и, естественно, у тебя и давление, блядь, не такое будет, как обычно, и пульс, естественно, не такой будет, как обычно. Но там сказали, что, бля, похуй. Но я позвонил в другие клиники, такого, в принципе, не особо много где. Я даже погуглил, сколько такая херня стоит, для того, чтобы прийти со своим, так сказать, блядь, в 4 вечера мне, пожалуйста, установите, но это только мечты оказались, так сказать, не так уж это и дешево, как хотелось бы. С другой стороны, я-то думал, что, возможно, меня остановит какой-нибудь старый образец, а тут поди что вот эти вот присоски. Считай, что-то новое. 10 лет назад, когда мне такую штуку ставили, у меня был сраный рукав, который просто раз в полчаса шумел. В общем, я решил не спать целую ночь. И к 7 утра я туда пришел, уже такой... Ну да, я 3 стрима отвел на этом канале, ни один из них не собрал шкалу донатную целиком, но это смешно. Зарядился, короче, позитивом перед тем, как пойти. Вот, пришел, мне это установили, я пришел домой, и это дико неудобно, короче. Вот эта вот хуйня висящая, она... Не знаю, если бы она крепилась куда-нибудь на пояс, то было бы, наверное, лучше. А она болтается, ее вот здесь вот как-то скрепили, блядь, непонятно, с проводами на какой-то, вот видите, бантик какой-то совершенно непонятный. Из-за этого я не могу, потому что я распутаю, и мало ли что вообще произойдет. Не могу ее отложить для того, чтобы по-человечьи повернуться на бок. И в итоге, как в могильничке, вот так вот я лег, блядь, и такой, сука, сейчас посплю. Вот такой вот есть листок, короче говоря. Ну, я вам его не покажу, хотя вот так покажу. Такой дневничок, как бы, который ты, типа, заполняешь. Время сна первым делом, естественно. Ну, я пришел в 8 домой. Мне полчаса где-то до клиники идти. Вот. И в 9 лег спать. И это был самый отвратительный сон за последние дни. Хуже, блядь, когда ты просыпаешься часов 8 от дикого сердцебиения, потому что с этой хуйней просто невозможно спать. Я человек нервный, поэтому ты во сне ощущаешь на себе какую-то инородную хуйню, и как только ты чуть-чуть отклоняешься, у тебя вот эта вот штучка начинает сползать, аккумуляторная, блядь. Такой, блядь, просыпаешься, повернешь, поворачиваешь. И, короче, 4 часа я в итоге из себя выдаил, и не спал сутки, потом поспал 4 часа. Это, ну, это 100% гарантированный охуенный результат работы сердца. Это прям, вот знаете, чувствуется, что ни давления, ничего другого у меня 100% как бы не будет. Да? Сутки не спал, потом 4 часа поспал, и точно как огурец. Вареный, точнее, только жухлый, как мы говорим на стриме. Вот. Потом я проснулся в 13:00, понял, что все уже, как бы, я никуда не усну. Хотя я будильник заводил на 4, но мне, ну, я прибавил, сколько там, 7 часов для того, чтобы попытаться выспаться. Нихуя. Потом я пошел такой, думаю, ладно, выпью кофе. Так, блядь, это что еще за духи летают тут толком? Пошел, выпил кофе и подумал, что вот как раз здесь есть такая штучка, как нагрузка, ее нужно делать. Лестничная проба 3 раза в день в разные промежутки времени подняться по лестнице. Получается, во-первых, у меня вот во сне, знаете, во сне
более-менее нормально и спокойно, понимаете, человеку, да, в принципе. У меня сон как говно просто вышел, блядь. Вот я не представляю, что он там мне покажет, и они будут говорить: о, блядь, ты даже вот у тебя во сне. А то, что вот для меня это стресс, это как бы вообще насрано будет, мне кажется. Они, конечно, сказали: блядь, мы там исследуем, типа, мы все это учтем, ну окей. Но только сон мой, ну, некачественный совершенно получился. И второй, не возлагаю на второй надежд тоже никаких. Кстати, в 7 утра, блядь, опять идти. Это я как вареный овощ. Так вот, нужно пробу 3 раза в день сделать. Подняться по лестнице максимально возможно за один заход. Ну, я не знаю, сколько это максимально возможно, короче. Вот если вы ходили в этой штуке, напишите мне. Во-первых, тут еще, знаете, сказано, что, во-первых, можно заниматься сексом с этой хуйней. Я лично как бы предложил бы, он говорит: не буду. Я такой: блядь, ну это же ради медицины. Он говорит: нет, что-то странное. Вот. И еще можно даже пробежать якобы в этой штуке. Но бегать я не могу, потому что я не буду чувствовать пульс. Тут написано: во время физической нагрузки достигните уровня пульса, равного формуле пульс равно 220 выше возраста умножить на 70%. Да я, блядь, я нахуя себе, по-вашему, покупал пульсометр спортивный? Потому что я ни хрена не умею так измерять, блядь. Я сколько не считал раз в своей жизни, ни разу, блядь, не угадал. Непонятное что-то. Вот, ну, не написано, в общем, сколько этажей проходить. Я прошел 5 по 5, типа того. На 5-й этаж поднялся, спустился. И так 5 раз. Ну, в принципе, 25 этажей, да, получается. Наверное, нормально. При этом я записал, что я ощутил легкую одышку. И все, как бы. Но все равно, по ощущениям, целый день непонятное состояние из-за сна. Поэтому точность таких исследований, это, конечно, бабкины сказки. Это, знаете, как тонометр. Фига в том, что когда я прихожу к врачу, они мне начинают измерять. У меня вообще для меня больница – это стресс. Я когда прихожу, не имеет значения. Зачем вообще, в принципе? У меня автоматически давление поднимается. И вот если проследить мой дневничок с давлением, да, который я веду, такой вот, то, в принципе, давление у меня по большей части плюс-минус нормальное. Потому что я привык к этому тонометру. Я привык дома его надеть, сесть, собственно говоря, да, в спокойной обстановке замерить, как тебе надо. Никто не ебет мозги, никто не говорит: давай сюда руку. Да это нога, вот это вот все. А когда ты приходишь к врачу, у тебя автоматически поднимается давление, стресс непонятный. Врач говорит: давай руку, там что-то непонятно измеряет, блядь, говорит: когда ты последний раз умирал, ты говоришь: вчера, и все такое. Вот. Поэтому не знаю, что из этого исследования получится, насколько оно честное будет. Ну, надеюсь, что какая-нибудь есть кардиограмма, которая не учитывает твой недосып, такое, а просто реально показывает работу сердца, да, которая может, как бы, давление и пульс не берет в расчет, а что-нибудь другое показывает. Не знаю. Опять-таки повторюсь, не знаю, видели вы или нет, но якобы УЗИст мне сказал, что у меня с сердцем как бы нормальное, оно здоровое с виду по ее части. Я не читал, естественно, ее заключение, потому что это страшное дело, вот, но в целом, да. Теперь осталось узнать, что, собственно говоря, происходит. На этом, думаю, можно и закончить это классное видео. Всем пока.